Проводится акция с участием 9 районов Юго-Одесской mm -hmm. области и 2 города областного подчинения. Это белгород mm -hmm. и Иснаил. Главное требование людей, которые сюда вышли, это ремонт, даже не говорю капитальный ремонт, хотя бы ремонт магистрали Одесса рени Это международной магистрали, которая выходит уже на Бухарест. Сегодня вообще невозможно проехать. Mm -hmm. Практически каждый месяц по 3-4 аварии. Последняя авария в этом месяце унесла жизнь молодого человека. И это уже настолько взволновало всех, встревожило, что мы взяли на себя вот такую ответственность. Я, как народный депутат и политическую структуру «Наш край», которую я возглавляю, организовали вот сегодня эти пикеты. Пикеты передать тех подписей, которые собраны людьми. И они сейчас были кабинете министра переданы. Более 45 тысяч подписей с указанием фамилии, имя, и отчеств, паспортов, домашних адресов, телефонов. Это, знаете, это не просто где-то переписывается, это действительно крик души людей. И мы намереваемся, что все-таки кабинет министров в первую очередь должен наш услышать. Предшество это не просто, что мы приехали, предшествовало то, что только я. Депутатских только запрос, не говорю об обращении запроса. Четыре депутатские запроса. И кроме как что-то там попытаться недалеко от Одесса подлатать и то спустя рукава, ничего больше не делается. Надеюсь и верю, что обратят на нас внимание. Но мы выработали такую системную работу системную работу по выражению в своего недовольства. И намереваемся в этой системной работе не только сегодня здесь быть, а быть столько, сколько нам. Если это необходимо, будем принимать с предела законодательства те наши в жестком варианте требования, насколько позволяет нам законодательство. Еще раз, вы, фамилия, имя и... и... Антон Иванович. Какой округ? 142-й избирательный округ, юг Одесской области, Весеран. Спасибо.